Данная процедура безболезненна, а местами даже приятна. Здесь мы делаем манипуляцию вот на этих фасеточных суставах. То есть кто говорит, что мы там ставим позвонки на место, не верьте, это все бред. Потому что позвонки между собой намертво спаяны межпозвоночными дисками. Также здесь есть куча мышц, связок, спинной мозг и так далее. То есть позвонки никуда слететь не могут, ну разве что есть такое состояние спондилолистез. А в остальных случаях нет, мы ничего на место не ставим. Мы делаем манипуляцию на поперечных, на суставах, на фасеточных суставах. Поехали. Вдох и выдох. И расслабление, максимальное расслабление. Отлично.